Отче святый, предвечный Боже, Тебе молюся о чаде моем имя, Его же даровами благость Твоя. Ты дал еси ему бытие, оживотворил его душею бессмертною, оградил святым крещением, воеже жити ему сообразно с волею Твоею и наследовать Царствие Небесное. Сохрани его во благодати Твоей до конца жизни его. Содействуй ми Твоею благодатью, дабы аз воспитал его во славу имени Твоего и в пользу ближним. Подашь ми к сему потребные средства, терпение и силы. Господи, просвещай его светом премудрости Твоей, да любит Тя всею душею Своею и всем помышлением Своим. Насади в сердце его страх и отвращение от всякого беззакония, да будет непорочен в путях Своих. Господи, украси душу его целомудрием, долготерпением и всякою честностью, да всяка клевета, ложь и лесть будет мерзостна ему. Окропи его росою благодати Твоей, да преуспевает в добродетели и святости, и да возрастает в любви Твоей и любви благочестивых человек. Ангел-хранитель да пребывает с ним всегда и соблюдает юность его от помышлений суетных, от прелестей и соблазнов мира сего и от всяких наветов лукавого. Аще же, когда и согрешит пред тобой, не отврати лица своего от него, но буди милостив ему, возбуди сокрушение в сердце его и по множеству щедрот твоих очисти согрешения его. Не лиши его и земных твоих благ, но посли ему вся нужная во времени, во приобретении блаженной вечности. Сохрани его от всякой напасти, беды и болезни, и осеняй во все дни живота его. Боже благи, еще молюсь о Тебе, дашь мне веселье и радость о чаде моем, и сподоби мя предстати на страшнем судище Твоем, и с непостыдным дерзновением речи, се аз и чадо мое, ежедал мне еси, Господи, докупно с ним прославляя неизреченную милость Твою, превозношу пресвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Сладчайший Иисусе, Боже сердца моего, Ты даровал мне детей по плоти, они Твои по душе, и мою и их души искупил Ты Своею неоцененною кровью. Ради крови Твоей я божественная умоляю Тебя, сладчайший мой Спаситель, благодатью Твоею прикоснись сердцам детей моих, имена. Огради их страхом Твоим божественным, удержи их от дурных наклонностей и привычек. Направь их на светлый путь истины и добра. Украси жизнь их всем добрым и спасительным. Устрой судьбу их, и яко же ты сам хощеши, и спаси души их, ими же веси судьбами. Господи, Ты един вся веси, вся можеши и всем хощеши, а спастись.
и в разум истины прийти. Вразуми, чадо мое, имя, познанием истины Твоей и воли Твоей, святые. Укрепи его ходить и по заповедям Твоим, имени грешного помилуй, молитвами Пречистая Матери Твоей, Богородицы и Преснодевы Марии, и святых Твоих, яко препрославлен, еси с обезначальным Твоим Сыном, и с Пресвятым и Благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.